предприятие сварочный аппарат МЕКС MW-280D. Мы варим тут металлоконструкции, всякое оборудование. Тут форсаж дуги есть, антизалипание. Будем тестировать, как он варит на тройке, четверке. Будем сейчас проверять. На тройке 130 и глаза. Тройку варит нормально, поджигается, поджог у него нормально. Сейчас будем четверку пробовать. Где-то глаза. Четверку варит просто при 190, тут максимум 280, думаю, вполне хватит его для порезки. Антизалипание. Попробуем, как срабатывает. Пробуем антизалипание. Нормально работает, не залипает, легко соединяется. Утолщенные концевики. Для производства хороший аппарат.